той страны, которая будет восстанавливать. Таким образом, жесточайшая опасность в том, чтобы выйти на столкновение лоб в лоб с Китаем, Америке надо было здесь разобраться. Европа, Россия, Украина, Беларусь, пошло-поехало. И началось это как минимум, вы помните, с Майдана. И не последнего, а предыдущего перед последним Майданом. Им надо было с Украиной и с Белоруссией разобраться, чтобы потом разбираться с Россией. Осталось у руководства Украины, они должны понимать, что после войны... Я предупреждал украинцев, что мы вынуждены будем провести специальную операцию по освобождению этих людей. Мы такую специальную операцию провели. И всех наших людей освободили. Я не вникаю в детали, на то это и специальная операция, но... Иван Станиславович, надо всех ребят, которые проводили эту специальную операцию, представить к государственным наградам. Блестяще провели, что даже вы не заметили. Что после войны не может быть переговоров без участия Беларуси. Коль вы нас ввязали в это, прежде всего западные страны, там на этих переговорах, естественно, должна прозвучать позиция Беларуси. Мы исходим не из того, что нас в одну корзину погрузили с Россией. Нет, мы исходим из того, что эта война за забором нашей страны. И она серьезнейшим образом влияет на ситуацию в Беларуси. А пока еще сомневающиеся союзники.